Завтра в Челнах стартует фестиваль татарской песни. На сцене ГЦДТ с 10 утра будет звучать татарский фольклор. Среди исполнителей, люди, которых принято называть незрячими, показать свое понимание татарской песни приедут музыканты из других регионов. Челнинцев же готовит известный композитор, эстрадный музыкант Шапагат Салихов. Об удивительных людях и последней репетиции перед выступлением расскажет Наталья Михашова. Ты как ощущаешь, я так и буду играть. У меня страх. Страх присутствует и на репетиции, ведь даже под руководством признанного композитора не все ноты берутся сразу. Шапагат Салихов – музыкант, выступающий на большой сцене. Его мелодии звучат в произведениях Салавата, Руслана Керамиддинова и других известных исполнителей. Однако уже на протяжении 3 месяцев он помогает Челнинскому обществу незрячих подготовиться к выступлению. Даже, наверное, кто поет, они никто не знает. Я потому что сам вот по жизни вот в течение долгих лет постоянно это никто не поверит, 18 раз операция перенес на глаза. Я знаю их положение, поэтому для меня это я с большим удовольствием. Есть время, я прихожу, занимаюсь, аккомпанирую. Я вижу, как они с большим желанием относятся к этому. Фестиваль для них – это большое событие. Большое событие, потому что именно там можно будет выложиться на все 100. Далеко не каждый исполнитель, который сегодня упражняется в вокале, шел на сцену целенаправленно. К примеру, пенсионерка Альфия Зинатова в прошлом была преподавателем. Я еще не знала, что такое фестиваль. Просто пошла за компанию. И мы 3-е место там заняли. Вот. А сейчас уже осознанно я иду на это. А пойти на попятную участники ансамбля уже не имеют права. Слишком много сил было вложено. Необходимо организовать все. От зала до жюри, от костюмов до репетиции. А ведь и баянист за спасибо не играет, говорит Анвар Гараев, председатель общества слепых. Песня нам помогает как бы держать тонус в жизни, не унывать и заряжает нас оптимизмом. Предстоящий фестиваль обещает быть оптимистичным и жизнеутверждающим, ведь каждый участник его столкнулся с серьезными проблемами и нашел способ их преодолеть. Наталья Михашова, Андрей Рачеев для программы «Новости».